Почему здесь хорошая тяга, расскажи? Потому что все правильно сделано. Смотри, здесь есть приток воздуха. Вот смотри, юшка. Хоп, закрываешь, сейчас тяга уменьшится. Смотри. Видишь? Ага. Кислород не поступает с улицы. Друзья, я всем рекомендую делать на этапе устройства печи, барбекю, камина. Не имеет значения. Приток воздуха в топочную должен быть обязательно. Смотрите, как у меня сделано. На этапе устройства камина нашей печки. Вот видите, какой у нас канал идет. И туда, на улицу. Все. То есть я закладываю дрова, открываю вот эту засоночку. И у меня пошел сюда кислород. Все, очень быстро разгораются дрова. Как только дрова начинают тухнуть, либо они сырые, открываем. Видишь, как гудит? Приток воздуха идет. Понимаешь? Поэтому юшка вот это очень важно.